ребята, с вами я, Оля. Сегодня мы с вами на пикнике и на рыбалке. Но рыбка сейчас у нас пока не ловится, так что я решила пройтись и прогуляться. Видите, как красиво. Правда, речка не очень чистая. Сейчас я вам покажу речку. Нужно присели, где нам надо. Но речка не очень чистая. Но тем не менее, в прошлый раз мы наловили. Так, сейчас мы пойдем на наше место и сядем туда. А я вам уже все оттуда покажу. Мы уже идем. Вот мы уже на нашем месте. Здесь речка. Наши поплавки. Вот. Это два наших поплавка. И тут еще не клюет. Также со мной сегодня моя сестра Марина. Всем привет. Да, только вы ее не видите, потому что она там уже уселась далеко. Вот, сейчас я сяду. Тата. Ау. И будем ловить рыбу. Еще пока ни одной рыбки у нас не было. Когда будет рыбка, я вам сообщу. Мы уже посидели очень долго, но у нас ничего не клюет. Только мальки. Сейчас я поем. Марина рвется на мост. Мариночка. Вот, скажи всем привет. Всем привет. Она сегодня снимает с нами, да? Да. Вот. Главное, чтобы я не упала. И я. Да, зачем же ты меня за собой тянешь? Ой, ужас. Так, ты куда? Теперь придется с ней на мостик. Вот, мы идем. Да, я ее держу. Давай ручку. Мама за меня переживает. Нет, без ручки нельзя. Мама за меня переживает. А может кидать камни? Нет, камни не надо, потому что расположена, нас только начала клевать. Туда. Туда, а рыбки сюда. Ладно, один можно. Один. Будет взять камушек. В воде там видишь, да? Потому что здесь вряд ли есть рыба. Так, тихо. Ой, господи, прям в глаза. Не-не-не, близко не подходите. Я строгая сестра. Ой, блин, опять в глаза. Ты можешь нормально кидать? Фух. Так, руку. Не люблю я с ней поход делать. Сама люблю, а с ней нет. Марина, не бегай там. Она не понимает, что там рыба. Блин, как ей сказать? Вот, знаете, общаетесь не с нерусским, а вот, например, вы не знаете английский, общаетесь с англичанином. И, блин, как вам сказать, что не надо ходить никуда, не надо бегать. Это же ужас. Кстати, все мои самые свежие новости в Инстаграме. Так что подписывайтесь, ссылочку я оставлю внизу в описании. И подписывайтесь на мой канал. Кстати, обязательно, это очень обязательно. Пишите мне, если вы хотите, чтобы я сделала рубрику «Вопрос-ответ», пишите вопросы на все ответы. Ой, на все вопросы постараюсь дать ответы. Пишите также Марине вопросы. Да. Она тоже будет вам отвечать. Да. Вот. Пишите туда вниз. Ну что ж, ребята, всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Вот. Подписывайтесь на мой инстаграм, ссылка в описании, как всегда. И, кстати, наш улов я выставлю в инстаграм.